всяких скорби, ссор и болезней, огради нас святыми Твоими Сегодня ангелами, 1 августа да получим их 2020 год. соблюдаемо, наставляемо, достигнем соединения веры, Сергей. и в разум неприступной Твоей славы, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Евреева, Господи Серафим помилуй, Господи Царовский. помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истрения Бога Слова росшую, сущую Богородицу Тебя величаю, именем Господним высокопреосвященнейший Владыка благослови. Молитвами святого Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Владыка Божий, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе и Святой Душе, едино Божество, едино сила, помилуй меня грешного, и ими же вместе судьбами спаси меня недостойного раба Твоего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Боже, во имя Твое спаси меня, в силе Твоей суди меня. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголы уст моих, яко чужди воссташи на меня, крепце взыскаши душу мою, и не предложишь Бога пред собою. Сего Бог помогает мне, Господь, заступник души моей, отвратит злое врагом моим, истину Твоей потреби их. Волю пожру Тебе, исповемся имени Твоему, Господи, яко благо, яко от всякой печали избавил Ты иси, и на враги мои возри око мое. Внуши, Боже, молитву мою, и не презри моление моего. Вонми ми и услыши мя, воскорбив печалью моей, и сметохся от глаз ображи, от служения грешнича, яко уклонишь на меня беззаконие, во гневе враждовах уми. Сердце мое смятейся во мне, и боязнь смерти напади на меня. Страх и трепет приди на меня, как рыба тьма. И рек, кто даст мне крылья, яко голубине, и полечу, и почею. Все ударимся века, и водворимся в пустыне. Чаях Бога, спасающего мя от малодушия, от бури. Потопи, Господи, и раздели языки их, яко видел беззаконие, пререкание во граде. Днем и ночью обыдет и по стенам его, беззаконие посреди его неправда, и не отсуди от слов его них были. Яще бы враг выносил, не претерпел бы кругу, яще бы ненавидя меня на меня велеречивал, укрыл бы вся от него. Ты же, человече, равнодушный, владыка мой и знаемый мой, и же купно наслаждался, если со мною брошен, в дому Божий ходихом единомышлением, да придет же смерть на ня и достигнет отшили, яко лукавство в жилищах их посреди их, а к Богу возвах и Господь услыша мя. Вечера за утро и полудни повем и возвещу, и услышит глаз мой, избавит миром душу мою от приближающихся мне, яко во мнозе бяху со мною. Услышит Бог и смирит ясно и прежде век, несть во им изменения, яко не убояшися Бога, простри руку свою на воздаяние, скверниша завет Его, разделишися от гнева лица Его, приближишися сердца их, умякнувши словеса их, паче и лета, суть стрелы, возверзи на Господа печаль Твою, и то тебя припитает, не даст век молвы праведнику. Ты же, Боже, не сведешь я в студенец истления, мужа крови льсти не преполовя дней своих, аз же, Господи, уповаю на Тя. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного водворится, речет Господи, беззаступник мой, сей, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Я готов избавить от сети ловча, словеси мятежно, речма своим осенит Тя, и под крыле Его надеешься. Оружием обыдите истины Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от зрящие веса полуденного. Падет от страны Твоей тысячи тьма десной, Тебе к Тебе же не приближится. Обаче очима Твоим и смотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко Ты, Господи, упование мое Вышнего положилось и прибежище Твое, не придет к Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему. Яко ангелам Своим заповестя Тебе сохраните Тебя во всех путях Твоих. На руках возьмут Тебя, да никогда притнешь о камень ногу Твою. На аспиды Василиска наступишь, и поперешь льва и змея. Яко на мя упова и избавлю, и покрою, и яко позна имя Мое.
Воззовет ко мне и услышу его, с ним есть скорби, и смуйку, и прославлю его, долготой не исполни его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! От юности Христа возлюбилась и блажение, и тому единому работайте пламени вожделе. Непрестанную молитву и трудом в пустыне подвязался Иисей, умиленным же сердцем любовь Христову стяжал. Избранник возлюблен Божией Матери явился Иисей, сего ради вопиемте, спасай нас молитвами Твоими, Серафими, преподобни Отче наш, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко не имamo дерзновение за премногие грехи наши, Ты, иже о Тебе росшегося, моли Богородице Деву, много поможет моление Матерь по благосердию Владыки, не презри грешных мольбы всечистые, яко милости есть и спасти моги, иже и страдать о нас изволенной. Скоро да предварятная щедроты Твоя, Господи, яко в нищахом взяло, помози нам, Боже, спаси наш, слава ради имени Твоего, Господи, избави нас, и очисти грехи наши имени ради Твоего. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и си на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мира красоту, я же в нем тленный оставив преподобне, Саровскую обитель вселился Иси, и таму ангельский пожив, многим путь был и сих спасения. Сего ради Христос Тебе, Отче Серафиме, прослави, и даром исцелению чудес обогати, тем же вопиемте, радуйся, Серафиме, преподобный Отче наш. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняем и славим и Христе Боже, долго терпеливе, много милостиве, много благоутробне, и же праведное любя и грешное милуя, и же все зовы ко спасению, обещание ради будущих благ. Сам, Господи, прими и наши в час сей молитвы, и исправи живот наш к заповедям Твоим, душа нашего освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всяких скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, и достигнем соединения веры, и в разум неприступной Твоей славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова росшую, сущую Богородицу Тебя величаем,
Именем Господним Высокопреосвященнейший Владыка благослови. Молитвами Святаго Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Боже Господи, силы все Твои содетелю, и же за милосердие беспрекладной милости Твоей единородного Сына Твоего Господа нашего Иисуса Христа, не спасла бы на спасение рода нашего, и честным Его Христом рукописание грех наших растерзавы, и победивы тем начало власти тьмы, сам Владыку человека любче, прими нас грешным благодарением.